Яркое пламя, прорезавшее черноту ночи, заставило его остановиться. Пламя то вспыхивало, то меркло. Это было как раз в том месте, где у него разбит лагерь. Смолин не мог сбиться, уйти в сторону, да никто на Плесе кроме него и не жил. Выходит, возле палатки кто-то есть и раздувает огонь в костре. Подошел ближе и увидел женскую голову, наклоненную к очагу. Женщина, встав на колени и опершись на локти, дула на угли. Волосы, упавшие на лоб, закрывали ее лицо. Пришла. Она таки пришла. Он стоял в темноте, скрытый от незваной гости, и думал, как ему себя вести. Что это за нахалка, которая сама приходит к мужчине без приглашения? Разозлившись, с силой швырнул бревешки к поленнице, где у него скопился уже изрядный запас дров. Женщина стремительно откинула назад гибкое тело и глянула в ту сторону, откуда раздался грохот. В ее широко раскрытых глазах были испуг и любопытство. Сейчас, когда рыжие зверьки пламени запрыгали с лучинки на лучинку, и лицо женщины было хорошо видно, Смолин стал всматриваться в него, никак не узнавая в ней ту, на кого подумал. Нет, это была не она, не квартирантка Таисии Даниловны. Какая-то девушка, совершенно ему незнакомая, неведомо каким образом очутившаяся ночью здесь, на песчаной косе, у его палатки. Поза девушки выражала настороженность. Ослепленная огнем, незнакомка все еще не видела Смолина и глядела в темноту, вскинув голову на тонкой шее и выгнув грудь. Так шустрый колонок, встав на задние лапки, трепетно высматривает, откуда ему грозит опасность. Смолин кашлянул и пошел вокруг палатки, не выходя на свет. Голова девушки медленно поворачивалась в ту сторону, откуда раздавался хруст песка. Подойдя к лодке, он расправил мокрые штанины. Зачем-то погремел веслами, перекладывая их с места на место. И только после этого приблизился к костру, открыл крышку чайника, потрогал его за бока, хотя наперед знал, что если чай и вскипел, то наверняка уже остыл. Девушка в дымчатой кофточке и синих спортивных брюках, облегающих ее стройные крепкие ноги, по-прежнему сидела на корточках, глядя на Смолина напряженно. И третьим в эту минуту у костра был Черныш. Он не убежал в деревню, остался охранять палатку, но почему-то не залаял, не зарычал, когда новый чужой человек подошел к ней. Странно, если бы тявкнул хоть раз, я непременно бы услышал. Теперь Черныш лежал на песке, мордой к огню, и, как ни в чем не бывало, поглядывал то на Смолина, то на девушку. Я шла мимо и увидела, что костер совсем погас. Тихо и прерывисто заговорила она. Смолин кивнул головой, мол, понял, и не произнес ни слова. Появление этой девушки здесь, у него, он все еще связывал с фельдшерицей, которая вполне могла прийти сама, без приглашения, как, впрочем, незванно без приглашения пришла и эта, и вид у него оставался хмурым, негостеприимным. Достал сигарету и потянулся к огню. «Я шла по берегу просто так, чтобы побродить», продолжала девушка, наблюдая, как он извлек раскаленный уголь, положил его прямо на ладонь и неторопливо прикурил. Зрачки у нее расширились, и она непроизвольно потерла ладонью о ладонь. «Я не знала, что в этой стороне кто-то живет. Днем часто глядела на остров, куда мне давно хочется попасть, но вашу палатку почему-то не заметила. Видимо, она сливается с кустами острова». Смолин опять молча кивнул головой.
Девушка замолчала, не зная, как ей быть дальше. Подняться и уйти? Но уходить от костра в эту минуту, когда он благодаря ее стараниям разгорелся и весело потрескивал, ей явно не хотелось. Протянула руку и погладила черныша. Тот охотно позволил ей это и сладко потянулся. «Как они быстро познакомились!» — изумился Смолин. «Моя первая встреча с ним была совсем иной». «Вы давно здесь живете?» — вновь обратилась к нему девушка, все еще надеясь вызвать его на разговор. «Давно», — коротко буркнул он. Девушка облегченно вздохнула и улыбнулась. Смолин, кажется, понял причину ее улыбки. Незнакомка, обеспокоенная затянувшимся молчанием, уже считала, что судьба столкнула ее с немым. «Я подброшу еще дров?» — уже смелее спросила она. «Подбросьте». Девушка легко поднялась, отряхнув с колен песок, и сбегала к поленнице. «Мы привыкли держать большой костер», — говорила она, подкладывая полежки, — «иначе комары заедят, а у вас здесь комаров почти нет. Почему?» «Место надо выбирать такое, чтоб не было». «Разве от места зависит?» «Конечно». Чайник зашипел. Ветер, налетавший временами, раздувал костер, но гроза все еще была где-то далеко. «Вы оттуда?» — спросил Смолин, мотнув головой в сторону песчаных гор. «Да», — с готовностью ответила девушка. «Петя с Аней уехали в город на концерт фортепианной музыки, и малыша, разумеется, взяли с собой. А Славе надо на передачу, которую он обязательно должен посмотреть». Говорила она так, словно он, Смолин, знал, кто такие Петя с Аней и что это за передача, которую Слава должен посмотреть. «Они звали меня, уговаривали, настаивали, хотели даже прибегнуть к репрессиям», — засмеялась весело. «Мол, уберем палатки и будешь ночевать на голой земле». Но я не сдалась. А знаете почему? С подкупающей доверчивостью объясняла она. Когда увидела, что ночью будет гроза, то мне страшно захотелось остаться у реки, одной. Ведь сегодня будет гроза, правда? Наверное, будет. Вот я и осталась. Чайник зафыркал, отчаянно стуча крышкой. И пора бы готовить ужин. А Смолин сидел и обдумывал, как ему поступить. Извлечь кое-что из своих запасов или сделать все так, как было намечено раньше. У него от завтрака осталась в котелке пшеничная каша, которую он намеревался поджарить, но тогда его ужин выглядел бы уж слишком бедным. Опять угрюмо уставился на девушку, не подозревавшую, что она своим приходом поставила его в затруднительное положение. И вдруг решил: «А, какого черта я буду перед ней выпендриваться? Все будет так, как намечено. Я не звал ее в гости. Раз пришла, так пусть сидит. А не нравится — с катертью дорога». Поставил сковородку на отгребенные в сторонку угли, кинул в нее изрядный кусок топленого масла и стал выскребать кашу, которая, как назло, основательно до черноты пригорела и с боков, и со дна. Девушка следила за его действиями и, как Смолину показалось, сглотнула слюну. Может, она голодна? Достал 2 миски, 2 ложки, 2 кружки, налил до краев молока, разделил кашу поровну и протянул девушке. Она, не ломаясь, приняла миску, отведала и проговорила: «Как вкусно!» Ели молча. Ветер все чаще налетал на песчаную косу, и пламя металось из стороны в сторону. Пришлось отодвинуться от костра. Первая молния затейливым зигзагом прошила черное небо, и церквушка на далеком берегу на миг выглянула из ночи. «Запивайте кашу молоком», — посоветовал Смолин, — «а то люто горячая». «Я так и хотела, как вкусно!» Впрочем, она ела немного, и, получив молчаливое согласие Смолина, каждую 2-ю ложку отдавала собаке. «Ее как зовут?» «Это не она, а он». «Ну, все равно. У него 2 имени. Для местных жителей он Черныш, а для туристов — Медведка». «У меня тоже 2 имени», — обрадованно засмеялась девушка. «Не верите?»
Настоящее мое имя Елена, а еще елка. Так папа придумал. Вы, наверное, знаете, что Елену называют иногда так странно. Ничего странного в этом нет. Я знал женщину по имени Берта, которую все звали Лялей. Лялями многих зовут с детства. Смолин поглядел на девушку и усмехнулся. Теперь я понимаю, почему Черныш не залаял на вас, когда вы подошли к палатке. Вы с ним как бы родня, оба двухименные. А он должен был залаять? Разумеется, мог и укусить. Только не меня, я с собаками всегда в дружбе. Густая чернота все плотнее охватывала их, сидящих у жаркого, мечущегося костра, а молнии чистили раз за разом, освещая реку и берега мертвенно-голубым бледным светом. Церквушка белым зубом вырастала на круче, это почему-то тревожило, и они оба смотрели в ту сторону, ждали, когда она появится снова. «А может молния ударить в нее?» – спросила девушка. «Вряд ли. Почему? Что бы это был за Божий храм, если бы молния, Божья кара, могла разрушить его?» «И верно», – задумчиво произнесла девушка, и вдруг улыбнулась. «А ведь у вас тоже два имени. Одно. Вот и два. Это вас недавно звали с горы. Митрий, айда скорее, уха готова!» Они засмеялись. А гроза была уже совсем рядом. Гром, прежде отсекаемый крутым берегом, грохотал артиллерийскими залпами над островом, над рекой. И первые крупные капли дождя зашлепали по воде, по песку, зашипели в костре. «Я, пожалуй, пойду», — сказала девушка, но ей не хотелось вставать, тревожить Черныша, чья голова уже покоилась у нее на коленях. «Вы не сердитесь, что я так бесцеремонно пришла, поужинала у вас?» «Нет, разумеется. На природе, не в городе. Чем меньше церемоний, тем лучше. Правда?» «Правда. Спасибо. А то мне уже не раз замечали, что я слишком быстро завожу знакомства». Ослепительная голубая вспышка и оглушительный треск последовали друг за другом почти без интервала. Открылась река, вся в завихрениях, и Смолин мог бы поклясться, что увидел, куда вонзилась молния. У острова на отмелях, где он недавно был, образовалась воронка, и от нее пошли круги. Земля дрогнула от могучего удара, запахла озоном. «Вы не побоитесь идти одна?» – спросил он девушку, когда все утихло. «Нет». Она тряхнула волосами и поднялась. «Давайте я вас провожу». «Нет, не надо». Ей, конечно, было страшно, но она храбрилась. «Меня проводит он, Черныш, медведка». «А ну, вставай, лежебока, проводи, пожалуйста, Елену елку». Он развалялся у костра и не пойдет. Пойдет, еще как пойдет. Он понимает, что его защита теперь нужна больше мне, чем вам. «Ну, вставай, ты не можешь оставить меня одну». Черныш поднялся и потянулся. Просто поразительно, как он ей послушен, позавидовал Смолин. «До свидания, спокойной вам ночи, если, конечно, такое сегодня возможно», кричала девушка уже издали. «До свидания». Некоторое время при вспышках молний он видел, как по песку у самого края воды идет девушка, а рядом с ней собака. Потом все слилось с чернотой, порывистый ветер поднял тучи песка, смешанного с крупным дождем, и началась такая гроза, какой Смолин уже давно не видел.